Перестань просто жарить картошку и попробуй этот способ. Так, берем 5-6 картофелин и натираем на крупной терке или при помощи вот такой штуки, думаю, она найдется в каждом доме. Картошку теперь перекладываем в миску и заливаем холодной водой. Все хорошо промываем, нам нужна хрустящая картошечка, хрустящая корочка. Так мы убираем лишний крахмал и картошка не будет слипаться. Вот так промыли картошку, можете один раз сменить воду. Теперь главный секрет. Берем картошку и хорошенько, тщательно ее отжимаем от лишней воды. Перекладываю все в чистую миску. Сюда же разбиваю одно яичко. Соль и черный перец добавляю по вкусу. Хотите чего-то еще добавить из приправ, не стесняйтесь, смело добавляйте. Я думаю, этот рецепт точно стоит сохранить, чтобы не потерять, когда вечером снова возникнет вопрос, что приготовить. А я добавляю еще пару столовых ложек крахмала в картофельную массу. Яйцо с крахмалом отлично все свяжут, и картошка будет прекрасно держать свою форму и получится очень хрустящей и очень аппетитной. Теперь я беру форму для запекания и хорошенько смазываю ее растительным маслом. Вот так, каждую ячейку. Выкладываю сюда горки картофеля, где-то по 2 столовых ложки, но все зависит от размера вашей формы. И теперь смотри, берешь обычную ложку, можно чайную, можно столовую, как тебе удобнее, и вот так вот аккуратно делаешь углубление и распределяешь картофельную массу, тертую картошку по стенкам формы. Получается вот такая вот корзиночка. Сюда можно класть любую начинку, просто все, что ты любишь, буквально все, что найдется в холодильнике. А я сразу кидаю на сковородку сливочное масло и мелко нарезаю одну репчатую луковицу. Поделись в комментариях, что ты обычно любишь готовить на ужин, когда совсем нет времени и никаких идей. Отправляем лук на сковородку и обжариваю буквально 2-3 минуты, чтобы он стал немножечко помягче. Я сегодня хочу приготовить курочку в качестве начинки, поэтому беру одну куриную грудку, разрезаю грудку вдоль пополам и теперь нарезаю ее небольшими кусочками. Вместо грудки это может быть все, что угодно. Говядина, ветчина, буквально все, что найдешь у себя дома и все, что требует какой-то утилизации. Теперь обжариваю курицу вместе с луком. Аромат стоит уже просто невероятный. Хочу добавить сюда пару шампиньонов. Можно взять и лесные грибы. С лесными грибами, конечно же, получится очень ароматно, но я обожаю шампиньоны за то, что они всегда доступны круглый год в любое время суток. И при этом стоят довольно бюджетно. Отправляю грибочки в сковородку к курочке с луком. И все это буквально минут 5-7 обжариваем. О боже, а какой стоит аромат, просто невероятный. Как жаль, что через экран ты не можешь его почувствовать. Именно поэтому тебе обязательно стоит это приготовить, попробовать и написать мне комментарий, как вкусно пахло на твоей кухне и как вкусно было твоей семье. Сюда добавляю сметану, можно добавить сливки и любую зелень. Я взяла петрушку. Теперь сюда же к грибочкам натираю пару зубчиков чеснока. Я вообще обожаю, когда чеснока много, тогда блюдо неизменно получается с ярким и невероятно аппетитным чесночным ароматом. Курочка готова. Посмотри, картошечка тоже готова. Достаем ее из духовки, ну только посмотри, какие невероятно аппетитные корзиночки картофельные. Сюда же загружаю нашу курочку. В миску разбиваю пару яичек. И хорошенько их перемешиваю, буквально до однородности. Можешь добавить сюда пару ложек сливок, но это совершенно не обязательно. Можно просто яйцо размешать. Я перелила яйца в более удобную емкость. И теперь посмотри, вот так вот в каждую корзиночку заливаем немного яйца. Эта заливка пропитает буквально каждый кусочек, будет очень вкусно. Теперь беру одну паприку, болгарский перец, и нарезаю его вот такими маленькими кубиками. Так он отдаст свой сок, но при этом останется слегка сочным, чуть-чуть хрустящим и будет красиво выделяться на сырной шапочке. Выкладываю буквально пол ложечки нарезанного перчика сверху на курочку. Вот так.
И натираю грамм 150-200 сыра, сколько у вас найдется в вашем любимом холодильнике, сколько там залежалось, и посыпаю сверху каждую корзиночку тертым сыром. Я обожаю использовать сыр моцареллу, потому что он просто идеально плавится и всегда дает ту самую красивую, хрустящую, золотистую корочку. Вот эту, и посмотри, сколько здесь сыра. Вау! Ставь лайк, обязательно приготовь на ужин, и пусть твой день будет вкусным.